Зима уже близко, а мы все еще собираем корни целебных трав. Сегодня говорим о бедренце камнеломковом, уникальном растении, которое помогает при кашле. Это растение традиционно используется в народной медицине, в некоторых странах оно входит даже в официальную. Корень бедренца очень ценится в фитотерапии, так как это очень эффективное средство при кашле, сухом, раздражающем. Когда невозможно усмирить его другими фитосредствами, мы всегда используем бедренец камнеломковый. Бедренец содержит много клетчатки, белок, жиры, каротин и витамин С. В корнях есть фуранокумарины, смолы, сапонины, дубильные вещества, сахара, камедь, бензойные и уксусные кислоты, а также жирные эфирные масла. Растение относится к семейству зонтичных, поэтому его сложно определить в природе, тем более осенью, когда уже наземная часть растения истлела. Но следует летом запомнить, где растет бедренец, и тогда вы не ошибетесь при его сборе, ведь корень растения очень ароматен и используется даже для ароматических смесей не только в фитотерапии, но и в кулинарии, при консервации и, конечно же, в парфюмерии применяется бедренец камнеломковый. Для того, чтобы извлечь из плотной почвы корень, потребуется длинный корнеудалитель. С его помощью очень легко добывать мелкие корешочки бедренца. Да, потребуется много времени, чтобы накопать достаточное количество, поэтому проще использовать настойки из бедренца, нежели отвары корней. Для приготовления лечебной настойки от кашля полбанки измельченных сухих корней бедренца залейте 40% спиртовым раствором. Дайте настояться месяц и принимайте по 30-40 капель 3-4 раза в день, растворяя в половине стакана воды. Очень эффективно бедренец можно использовать после перенесенного бронхита. Когда остался надоедливый кашель, 2-3 дня приема настойки и кашель пройдет. В народной медицине не только используется настойка из корня, но и применяются отвары при бронхиальной астме, при болезнях почек, мочевого пузыря. В этих случаях используется не менее 1 столовой ложки на дневную порцию отвара. А еще бедренец можно посадить на своем садовом участке. Вы всегда будете иметь по осени корень для лекарства, а наземную массу собирать весной для витаминных салатов. Поэтому будьте здоровы без всякой химии.